Друзья, приветствую! Создаем очень интересный камин. Как всегда, наш любимый Астов, 3 стекла в уже готовом доме. Если у вас готовый дом, если у вас уже сделан ремонт, но вы хотите камин, это не проблема. Да, это чуть сложнее, да, нужно это делать аккуратно, но это возможно. Вот такая история. Нашему заказчику предстоит еще отделка, еще придется терпеть работы некие, но уже мы получаем результат. 20 лет назад чей-то сосед сказал: